Часто на Mitsubishi бывает такая проблема. Mitsubishi Lancer Cedia вагон, 2001 год, 4G93 мотор. Бывает такая проблема, что руль туго крутится, насос гудит. Особенно если колесики стоят чуть-чуть побольше, чем должны. На холодную, то есть еще нормально. Стоит где-то покрутить рулем. ГУР нагревается, жидкость. И руль начинает гудеть и туго крутиться. А потом вообще в общем начинает рулевая рейка аж подбрякивать. Как дребезг такой появляется. Вот сейчас еще машина сильно не прогрелась. Буквально работает минуты две. А он уже. То есть дальше будет еще хуже. Вот он уже туго крутится. То есть уже пальцем уже туговато крутить руль. Основные причины у всех могут быть разные. Большинство причин воздух в системе. Ну, не на данной модели. Тут система легко развоздушивается. Жидкость чистая, мененная на несколько раз. В бачке фильтр чистый. Промывался, все чистенько, все было. Насос нормальный, разбирался насос. То есть лопатки, задиров больших нету, ничего не бежит. Шланги в нормальном состоянии, рейка нормальная. Но вот такая проблема. То есть в моем случае проблема такая, что недостаточное давление в ГУРе. Система ГУРа устроена так, что избыточное давление идет на сброс через сбросной клапан, идет обратно в расширительный, ну, в бачок заливной. Обратно сбрасывается давление избыточное. Как она понимает, что это избыточное? То есть, если никаких действий не происходит, либо вот сейчас появляется вот уже звук. Ну-ка. Вот, появляется, вот он сейчас. Вот он. Ага, вот. Вот он, звук этот. Если слышно его. Сейчас еще раз проверну. Ну, в общем, вот. Я думаю, этого уже достаточно. Будем снимать ГУР, и сейчас все объясню. Вот мы сняли ГУР. Нам нужно добраться только до клапана, регулирующего давление. Вот он, лицевая сторона, здесь высокого давления выход идет, и трубка подачи масла. Вот он клапан, я уже сорвал все. Вот мы его выкручиваем. Тут находится пружинка, ничего нету, крышка и пружинка там стоит. И тут клапанок, вот такой вот клапанок. Мы его выталкиваем туда иглой. Вот он. Вот достаем его. Вот такой клапан. Тут сеточка стоит, чтобы чистенькая. Все нормально с ГУРом. Вот он. То есть работает он вот так вот. Пружинка стоит здесь. Он стоит. То есть вся система вот она. Избыток давления появляется. Он на пружину давит, получается, и сбрасывает лишнее якобы давление. Что мы делаем? Мы берем, я вот нашел такую шайбочку. Ну, пойдет толщиной она где-то, сейчас можно точно сказать, толщиной она у нас получается 4,5 миллиметра. Где-то вот примерно 4,5 миллиметра. И диаметром она у нас так, ну где-то 13
13,8. 13,8 где-то она у нас миллиметров. Нам сделать надо жестче пружину, получается, чтобы пружину мы другую не подберем. Зачем нам это надо? Мы делаем проставку под пружину. Вот она туда установлена, этой шайбочкой. Снова ставим пружину. И все это дело закручиваем. Все собрали. Сейчас пойдем ставить все это дело обратно.